Это Планета, торговый комплекс, построен недавно. Сейчас просто я знаю, как Настя побежит туда, потому что ей уже не терпится. Она ждала 2 недели с нетерпением, чтобы попасть. Папа больше хочет, чем Настя. А меня-то... Мы уже в самом комплексе. Находится у нас на 2-м этаже. Да. Скажи всем привет. Прямо, по-моему. Сейчас утро, 12 июня, день города. Людей в торговом центре мало. Отдохнем. Суперленд. Вот мы купили билет, нам дали браслетик. Мы можем заходить неограниченное количество раз и выходить до 22 часов в течение всего дня за 1000 рублей. Количество сопровождающих не ограничено, поэтому мы идем все вместе. Заходим, да. Целый день часто. Сопровождающие должны в носках. Вот, наконец-то я зашла. Ищу наших товарищей. Ага, вот я уже вижу ее. Скалолазка полезла на скалу. Хочет скатиться с самой высокой горки. Сейчас мы посмотрим, как это у нее получится. Похоже, что очень сложно. Так, она не видит. Вторая попытка, похоже, ей понравилась.
такая вот была горочка, достаточно высокая. Ну и как тебе? Иди куда хочешь. Настя! Не знаю, я сама. Да, как выйти, не знаю. Иди обратно. Настя не знает, как сейчас выйти из этого лабиринта. Где-то она там. Пошли кататься на ватрушках. Здесь вот столько ватрушечек. Вот такая вот горка. Ух ты! Ну и как? Круто? Прямо вот с такого балкона высокого прыгать на другую. Да. Я видела там такое. Сюда забраться. Домик на столбе называется. Сюда забратка. Иди ищи, как сюда забраться. Настя нашла дорогу, лабиринт к этому окну. Нет. Настя, а вот рядом лестница, по ней спустись. Круглая которая. Подожди, сейчас девочка уйдет. Страшно? Долго шла? Очень. Хочу вот этот робин. Так она пошла, еще не туда зашла. Мир шариков.
Настя, ты где? Настя проходит качающиеся бревнышки, скатывает с горочки, но это для маленьких совсем тут горочка. А какой-то тоннель. Так, Настя заползает в тоннель. Пойдем ее встречать. Сейчас, подожди. Так. Где же она? Где? Где же она? Я тебя встретила, скажи что-нибудь. Классно очень. Посоветуй всем Что? прийти сюда. Ну. Все, Насти нет. Спряталась. Не может выбраться. Ну покажи, Настя, как ты застреваешь там. Ну, запрячься. Вам привет всем. От кого? Догадайся. От мамы? Вот так она купается в этих шариках. Так, сейчас вот так вот она прям плавает. Волны такие ходят. Где она? Где Настя? Я застряла. Залезьте сюда. Спасательные операции проводятся. Так. Что будешь нырять? Да. Что не шли? Я пошла бы прыгать на батут. Вот не вот там, а там. Наконец-то Настя нашла выход к этому окну. Вот пробирается. Сейчас будет прыгать. Тарзан. Пойдем. Мы идем на тарзанку. На тарзанку. Поехали! Тебе понравилось?
Сейчас такой вот барьер. Настя сейчас поедет и сшибет эту стену. Что ты сейчас будешь делать? Сшибать стену будешь? Ой. Вот. Поехали. Можно строить, да. Ура! Падает, падает, падает. Все. Все, сейчас ребяткам дай. Так, вот какой-то такой домик игровой. Настя ищет вход в него. Ага, вот она нашла вход. Привет. Настя? Не знаю. Там выход где-то еще есть? Да, верно. Вот что за муж? Сейчас я засниму, как она скатится с этой горки. Вот она уже забиралась практически. Она покоряет вершину Эвереста. Снова мы идем на ватрушку. Сейчас Настя сама заберется. Вот Настя напрыгалась, мы идем обедать. Не знаем, где здесь мы найдем на обед. Пойдем? Пойдем искать. Где? На балконе. Кстати, да, там есть эта терраса на открытом воздухе. К нам потянулась Алина. Алина, скажи всем привет. Браслет сделался. Мне там за браслет. Чё? Видишь,
Что, он совсем этот браслет? Ну вот заправь. Все? Настя, что кушаешь? Какой подарок тебе дали? Ты его распакуешь? Распаковывай. Как? Вот мы пообедали. Соль осталась. Очень кисло. Еще бабла. Как? Очень кисло. Самое интересное прошло. Еще бабла. Теперь Я попробуй. Тёмненький. Она проглотила. давай ты. Кисло. Ну, похоже, а ты специально кривлялся. Ну, так кисло чересчур. Так кисло, что даже горько. У меня уже прошло. Челлендж, кто не сморщится. Не закрываем лицо, смотрим сюда. Похоже, было совсем не кисло. Очень кисло. Очень кисло. Было очень кисло, да? Сморщились все. Никто из вас не выстоял. Чупа-чупс, бомбс. Кислый вкус. Каким звуком ассоциируешь его? Открой вкус мармеладных кислых донечек и насладись бомбическим эффектом. Раздели веселье с друзьями. Привет! Ой. Давайте, ребят.
А я думала, я снимаю. Иди сфоткаешь. Друзья, ну-ка выходите скорее все к нам. Вставайте в дружный большой кружочек. Получится? Еще шире. Давай скорее вставай. Так, Снежа очень ждет. Снежа ждет. И тебя ждет. Пойдем скорее. Ну, кто идет к нам? Дружный широкий кружок. Привет, красотка. Еще шире круг. А, не вижу. Ничего, стоим, мои хорошие. Пойдем к нам. Ну, пойдем веселиться вместе. Выходите шире, шире, шире круг. Отлично, а еще шире сможем? Ну давай несколько шагов назад. Удивительное дело. А с этой стороны почему никого нет? Ну-ка, зацепляй скорее к нам кружок. Вау, ну сколько гостей! Снежа, Снежа, Снеж, пора знакомиться. Ну что, друзья, всех рады видеть. Мы снежинки. Нужно нам слегка размяться. Все за мною повторяем дружно в ноги.